Здравствуйте, друзья! Пенсионный фонд Украины обратился к пенсионерам, которые находятся за границей, с важным разъяснением. Если человек проживает за пределами Украины более 183 дней в году, его пенсионные выплаты могут быть временно приостановлены. Чтобы это не произошло, необходимо пройти процедуру идентификации, о чем мы говорили ранее. В фонде подчеркивают, речь не идет о лишении пенсии, а лишь о подтверждении личности получателя. Для удобства граждан внедрены современные цифровые инструменты, которые позволяют сделать это дистанционно без необходимости возвращаться в Украину. Удобство это еще такое себе утверждение, так как не все пенсионеры имеют те самые цифровые устройства и умеют ими пользоваться. Но выбора нет, нужно адаптироваться и искать решения, если хотите и дальше получать пенсию. Сегодня существует несколько способов пройти идентификацию, находясь за рубежом. Самый быстрый и удобный способ – онлайн через веб-портал Пенсионного фонда Украины с использованием сервиса DiaPidPas. Этот способ позволяет подтвердить личность буквально за несколько минут, имея под рукой интернет и два устройства, например, компьютер и смартфон. Но тут опять же тот самый камень преткновения, вернее два. Ладно смартфон, но тут еще и компьютер добавили. Вопрос откуда? Чем они думают, непонятно. Откуда у пенсионера за границей компьютер? Такой себе вопрос. Но опять же деваться некуда. Как-то нужно приспосабливаться. Искать и спрашивать знакомых или родственников. Возможно, дети или внуки помогут с решением этого вопроса. Не знаю, думайте. Если, конечно же, не хотите никуда ехать и сохраните так небольшие выплаты. Так вот, чтобы пройти онлайн-идентификацию через портал, нужно зайти на официальный сайт портал pfu.gov.ua, нажать кнопку «Ввод» и выбрать авторизацию через DiaPidPas. После этого система сформирует специальный код, который необходимо отсканировать в мобильном приложении Dia. То есть на компьютере, ноутбуке или планшете выводится сгенерированный индивидуальный QR-код, вы открываете приложение Dia и сканируете его. Далее потребуется подтвердить свою личность. Система попросит пройти фотопроверку. Пользователь делает фото, после чего вводит пятизначный код электронной подписи DiaPidPas. Если все данные подтверждены успешно, вход в личный кабинет будет завершен. А информация о прохождении идентификации появится в разделе «Мои обращения». Второй способ – через мобильное приложение Пенсионного фонда Украины. Для этого необходимо установить или обновить официальное приложение фонда на смартфоне. То есть, если оно у вас не запускается и не работает, его нужно будет обновить через сервис установки, который вы устанавливали это приложение. В меню входа следует выбрать вариант «Войти с помощью DiaPidPas». Далее процедура аналогична. Подтверждение входа, при необходимости активация подписи, прохождение фотопроверки и ввод кода. После успешной авторизации идентификация считается завершенной автоматически. Третий вариант подходит тем, кому удобнее живое общение. Идентификация через видеосвязь. Это полноценное видеоинтервью с сотрудником фонда. Записаться на такую процедуру можно как онлайн через портал, так и по телефону контакт-центра. После подачи заявки пенсионеру на электронную почту приходит информация о дате, времени и формате видеосеанса. Во время обращения необходимо ответить на вопросы специалиста и показать паспорт или другой документ, удостоверяющий личность. По итогам интервью принимается решение о подтверждении личности. Чтобы подать заявление на видеоконференцию через интернет, нужно зайти на портал Пенсионного фонда и выбрать вкладку «Идентификация» в режиме видеоконференц-связи. Затем следует заполнить форму, указать удобную платформу для связи. Это может быть Meet, Telegram, Viber или Zoom, а также при необходимости отметить дополнительные услуги. После согласия на обработку персональных данных заявление отправляется в электронном виде. Подать заявку можно и по телефону контакт-центра. Для этого нужно позвонить по одному из официальных номеров фонда. Вот они. Выбрать в голосовом меню пункт, касающийся идентификации, и продиктовать оператору свои данные. Специалист зарегистрирует обращение и сообщит дальнейшие инструкции. Еще один способ подтверждения личности – обращение в дипломатические учреждения Украины за рубежом.
пенсионер может посетить украинское посольство или консульство по месту своего пребывания и получить официальный документ, подтверждающий факт, что человек жив. Такой документ затем направляется почтой в территориальный орган Пенсионного фонда Украины вместе с заявлением о возобновлении выплат. Также его можно подать онлайн при наличии квалифицированной электронной подписи. В фонде отдельно подчеркивают, граждане, выехавшие с временно оккупированных территорий, в том числе за границу, обязаны сообщить, что они не получают пенсионные выплаты от Рашки. Это является обязательным условием для продолжения начисления украинской пенсии. В категории лиц, которые считаются временно проживающими за границей, относятся граждане Украины, находящиеся за пределами страны более 183 дней в году, либо те, кто получил временную защиту или статус беженца из-за войны, но при этом не оформили постоянное проживание за границей. Ранее в обществе распространялись слухи о якобы массовом лишении пенсионеров выплат. Но они и сейчас распространяются, поэтому не верьте ничему. Однако Министерство социальной политики Украины официально опровергло эту информацию, вернее дезинформацию. По данным ведомства, выплаты были временно приостановлены примерно у 337 тысяч человек. Причины – непрохождения идентификации, либо неподтверждения отсутствия выплат со стороны Раши. Важно понимать, речь идет именно о приостановке, а не о полном прекращении пенсионных начислений. Деньги не аннулируются и не пропадают никуда. После прохождения процедуры идентификации выплаты возобновляются, вернее, должны быть возобновлены в полном объеме. Переселенцы, которые перенесли свои пенсионные дела на подконтрольную Украине территорию, должны подать заявление о том, что не получают средств от государства-агрессора. После этого и прохождения идентификации начисление средств продолжается в обычном порядке. Пенсионный фонд подчеркивает, что внедрение цифровых инструментов значительно упростило процедуру подтверждения личности. Теперь пенсионерам не нужно ехать в Украину только ради формальной проверки. Достаточно смартфона и доступа к интернету. Онлайн-сервисы позволяют сохранить стабильность выплат даже в сложных условиях войны и массового перемещения граждан. Это особенно важно для пожилых людей, которые оказались за пределами страны вынужденно и зависят от государственной поддержки, какой бы минимальной она ни была. Специалисты фонда рекомендуют не откладывать процедуру идентификации, если срок пребывания за границей приближается к 183 дням или уже превышен, так как своевременное подтверждение личности позволит избежать пауз в начислениях пенсии и лишних переживаний. Если же выплаты уже были приостановлены, не стоит паниковать. Необходимо выбрать удобный способ подтверждения своей личности через портал с диапидписом, мобильное приложение, видеосвязь, дипломатическое учреждение или личный визит в сервисный центр при возвращении в Украину. После завершения процедуры начисление средств будет восстановлено. Таким образом, государство не отменяет пенсионные выплаты для граждан, находящихся за границей. Оно лишь требует периодического подтверждения личности для защиты бюджета и предотвращения злоупотреблений. Современные цифровые инструменты делают эту процедуру максимально простой и доступной из любой точки мира. Пенсионерам рекомендуется следить за официальной информацией на сайте Пенсионного фонда Украины и пользоваться только проверенными каналами связи. Не отвечайте и не подписывайте никаких документов, если не вы сами звоните. Если вам поступает звонок с предложением пройти идентификацию онлайн и ввести какие-то пароли и коды, это мошенники. Проходите идентификацию только тогда, когда вы сами обращаетесь по официальным каналам и контактам Пенсионного фонда Украины, и только тогда вводите все там пароли, сканируйте QR-коды и все остальное. Все, что вам присылают извне, это мошенники. Не ведитесь на это. Сразу таких можете отправлять бродить лесом. Это поможет сохранить выплаты и избежать недоразумений в будущем. Please tell me I'm fine. I don't trust this little brain of mine. He's making up lies, gotta listen to him all the time.